Глава 13. На степной границе. 1036-1061 годы. Преображение печенегов. Печенеги – ветвь древнего этноса Канг, населявшего страну Кангюй, степь между Иртышом и Аралом. Предки их упоминаются в истории при описании хуно-китайских войн II века до нашей эры. Следовательно, в XI веке их этногенез был в последних фазах, скорее всего, в гомеостазе. Природные условия, а именно климатические, были немилостивы к канглам. Они населяли экстрааридную зону, и поэтому засухи III и X веков весьма сильно ударили по их хозяйству. Гумилев. Гетерохронность увлажнения Евразии в древности. Вестник ЛГУ, номер 6, от 1966 года. Он же «Гетерохронность увлажнения Евразии в средние века». Там же номер 18 от 1966 года. Он же «Роль климатических колебаний в истории народов степной зоны Евразии. История СССР», номер 1 от 1967 года. Но они же толкнули и часть канглов на переселение в чужие страны. Так, в 889 году те из них, которые носили имя Пацзынак, печенег, еще в начале надвигающейся засухи перебрались в Причерноморье, где пережили тяжелое время. Когда же степи вновь зазеленели, овцы нагуляли жир, а кони силу, печенеги воспрянули вместе с природной средой, ибо при гомеостазе этнос неотделим от биоценоза вмещающего ландшафта. И тогда печенеги начали испытывать культурное влияние соседей, потому что в голодном X веке степнякам было не до культуры. Но когда в XI веке голод ушел в прошлое, можно было задуматься и над вопросами о смысле жизни и выборе друзей. Выбор для печенегов был, как и для русов, ограничен 3 вариантами – православием, латинством, исламом. А если все это не подходит, можно остаться верными древней традиции. В X веке печенеги были самыми жестокими и упорными из всех язычников. Так их характеризовал католический миссионер Бруно, окрестивший за полгода, в 1008-1009 годах, менее 30 печенегов. Но в XI веке, точнее после 1010 года, произошло следующее. После 400 года хиджры случился у них пленный из мусульман, ученый-богослов, который объяснил некоторым из них ислам, вследствие чего те приняли его. И намерения их были искренни, и стала распространяться между ними пропаганда ислама. Остальные же, не принявшие ислама, порицали их за это, и дело закончилось войной. Бог же дал победу мусульманам, хотя их было только 12 тысяч, а неверных вдвое больше. И они, мусульмане, убивали их, и оставшиеся в живых приняли ислам. И все они теперь мусульмане, и есть у них ученые и законоведы, и чтецы Корана. Эту же ситуацию византийцы передают без конфессионального оттенка, а просто как вражду между полководцем Кегеном, не раз побеждавшим гузов, и главой Печенежского союза Тирахом. Разбитый Кеген бежал со своими сторонниками в Византию, и все они приняли крещение. А то, что большая часть печенегов стала мусульманами, подтверждает автор XII века Гарнати. Даты этих событий в источниках отсутствуют, но мы можем внести необходимые уточнения, косвенно сопоставив военную историю с историей изменения режима увлажнения степной зоны. Предпошлем анализу краткую преамбулу. Повышенное увлажнение для сухих степей – благо, ибо с ним связано увеличение травянистых пространств, составляющих кормовую базу для скота и коней. Это немедленно сказывается на росте военной мощи. Кочевники от защиты своих жилищ и пастбищ переходят к нападениям на соседей, что фиксируется в летописях. И наоборот, в странах влажных, земледельческих, постоянные дожди – бедствия, так как злаки не вызревают и гниют в земле. Следовательно, если повышенное увлажнение охватывает территории, лежащие в полосе между 45 и 30 градусами северной широты, то для причерноморских степей это оптимальные условия, а для Западной Европы – пессимальные. В X веке ложбина атлантических циклонов проходила через междуречье Волги и Оки, что определило подъем уровня Каспия на 3 метра.
Значит, в Европе дожди орошали лишь Северную Шотландию и Южную Скандинавию, а Англия, Франция, Италия и Германия наслаждались солнечными днями, когда вызревали и хлеба, и виноград. Но в начале XI века циклоны стали проходить южнее, что немедленно отметили современники. В 1027 году землю начал опустошать голод, и род человеческий был угрожаем близким разрушением. Погода сделалась до того худа, что невозможно было найти минуты ни для посева, ни для уборки хлеба вследствие залития полей водой. Казалось, что все стихии обрушились и вступили в борьбу друг с другом, а между тем, собственно, они повиновались Божьей каре, наказывавшей людей за их злобу. Вся земля была залита непрерывными дождями, до того, что в течение 3 лет нельзя было иметь пяди земли, удобной для посева. Зерновая мера на самых плодородных землях давала не более сам 6. Этот мстительный бич начался на востоке, опустошил Грецию, потом Италию, распространился по всей Галлии и, наконец, постиг Англию. Его удары обрушились на всех без различия. Сильные земли, люди средние и бедняки равно испытывали голод, и чело у всех покрывалось бледностью. Насилие и жестокости баронов смолкали перед всеобщим голодом. Если кто-нибудь хотел продать съестное, то мог спросить самую высокую цену и получил бы все без малейшего затруднения. Почти везде мера зернового хлеба продавалась по 60 золотых солидов. Иногда 1/6 часть меры покупали за 15 солидов. Когда переели весь скот и птиц, и когда этот запас истощился, голод сделался чувствительнее, и для укрощения его приходилось пожирать падаль и тому подобную отвратительную пищу. Иногда еще для избавления от смерти выкапывали из земли древесные коренья, собирали травы по берегам ручьев, но все было тщетно, ибо един Бог может быть убежищем против Божьего гнева. То, что было для французов, англосаксов и итальянцев гневом, для куманов, торков, черных клобуков и печенегов оказалось милостью. Летние дожди способствовали такому росту их военного потенциала, что политика всех кочевников, а особенно печенегов, с 1027 года изменилась диаметрально. В 1036 году печенеги без повода напали на Русь и осадили Киев. До этого 15 лет они жили в мире с русами, и нападение было вполне неожиданным. Тем не менее, Киев продержался до прихода Ярослава из Новгорода с варягами и славянами. Бой произошел на том месте, где ныне стоит храм Святой Софии, и продолжался целый день. Печенеги были разбиты и навсегда отошли от русских границ. Зато 3 набега на Византию в том же году оказались удачными. Смена веры повлекла перемену в политике. Сколоченное с невероятным трудом политическое равновесие в Восточной Европе рухнуло. Болгария, опустошенная разгромом движения комитопулов 1001-1019 годы, перестала служить буфером между Византией и печенегами, осмелевшими от ощущения, что сельджуки уже подходят к Византии с востока. Только этим народным подъемом можно объяснить то самоубийственное наступление, которое начали печенеги на северную границу Византии в 1046 году. Прежние энергичные императоры, Никифор Фока, Иоанн Цимисхий и Василий Болгаробойца, справились бы с этим вторжением легче, чем со Святославом. Но время было не то, и Константин Мономах после нескольких тяжелых поражений в 1031 году мог видеть передовые отряды печенегов со стен Константинополя. После этого в течение 40 лет печенеги, осевшие на Балканском полуострове, были для Византии кошмаром. Несколько раз судьба империи висела на волоске. Гибель подкрадывалась к Константинополю с обоих берегов Босфора, ибо там и тут были потомки древних туранцев, печенеги и сельджуки. Спасли Византию только половецкие ханы Тугаркан и Баняк, разгромившие печенежское войско при Лебурне в 1091 году. За истекшее время земли печенегов разделили гузы и куманы, половцы. Эти этносы совсем не походили на печенегов, а значит и отношения с ними были другими. Угроза со стороны стихии ислама для православной Руси и Византии отодвинулась на 3 века. Конец каганатов. Что такое конец эпохи? Современники его ждут,
но не замечают, как он происходит не за несколько дней, а в течение десятилетий. Так католики с ужасом ждали 1000 года, думая, что придет конец света. Ничего не произошло, и все об этом забыли. Надо заметить, что категорические предсказания сбываются редко. Римский император Филипп Араб объявил свою столицу вечным городом, но через 200 лет Рим был разрушен готами и вандалами, а Западная Римская империя, названная в отличие от Восточной Византии Гесперией, перестала существовать. Евреи отказались признать Мухаммеда мессией, заявив, что подлинный мессия придет через 500 лет. Мусульмане подождали, и когда ничего не произошло, потребовали обращения евреев в ислам. Тем пришлось спасаться в Испанию и Германию. Но именно после 1000 года распалась на две части единая христианская церковь, исчезли последние реликты великого переселения народов, началась активная война между исламом и христианским миром и многое другое, о чем пойдет речь. Современникам мешала аберрация близости, но для нас смена ритмов очевидна. Занимающая наше внимание эпоха замечательна тем, что тогда одновременно существовали и взаимодействовали суперэтносы всех отмеченных нами возрастов. Самыми старшими были суперэтносы Восточной Европы, сложившиеся во II-IV веках, руссославянский и византийский. Оба они находились в третьей фазе этногенеза, наслаждаясь плодами культуры, возвращенными их предками. Несколько моложе были суперэтносы, возникшие в VI-VII веках, арабоязычный мир ислама, Раджпутская Индия и Китай династии Сун. Их развитие шло более интенсивно, и вследствие этого они также утратили значительную долю способностей к сопротивлению, что характерно для третьей фазы. На подъеме был западноевропейский суперэтнос, проявивший себя тем, что разорвал железный обруч империи ранних каролингов и создал в IX веке удобные для себя формы бытия, средневековые нации и феодальные институты. За 200 лет в нем накопилось столько сил, что он перешел от обороны к активному наступлению на всех направлениях. В Испании в XI веке сломлена мощь арабов, потомки которых были вынуждены пригласить из Африки диких туарегов. В Англии тогда же уничтожен реликт великого переселения народов, англосаксонское королевство. В Германии началось наступление на славянские племена лютичей и бодричей. В Италии французские нормандцы выгнали мусульман из Сицилии, а византийцев из Апулии. Но пассионарное напряжение продолжало расти, и на повестке дня были крестовые походы. В XI веке в Восточной Европе исчезли все 4 каганата. Мы видели, как произошла гибель Хазарии. Несколько иначе сложилась судьба Венгрии, наследницы аварского каганата. Венгрию погубили не поражения, а победы. За время грабительских походов в Европе мадьярские богатыри набрали множество пленниц – испанок, француженок, немок, итальянок, славянок и гречанок. У всех родились дети. Как известно, малых детей воспитывают матери, а потом сыновья получают мужскую военную подготовку. Так было и здесь, причем общепонятным и военным языком был венгерский. Только говорить на нем стали представители разных этносов, находившихся в фазе пассионарного подъема. Эти новые венгры не могли любить старых, кочевников и язычников, обидевших их матерей и бабушек. Их число росло с каждой победой и каждым набегом, а в 1000 году наступил их час. Король Стефан произвел монархическую революцию, то есть отнял власть у вельмож, старых мадьярских богатырей, запретил древнюю веру и принял католичество. Опорой его были пленные и дети пленниц. Так в XI веке венгерский каганат превратился в королевство, где население состояло из европейцев, сменивших родные языки на венгерский. Хуже было в Болгарии. В 1001-1019 годах протекала ее последняя война с Византией, превратившаяся в агонию. Как каганат Болгария была уничтожена начисто, а когда она возродилась в 1185 году, это было влахославянское царство с местной культурной традицией. По-иному пошла история 4-го каганата Руси и сопредельной с ней степи. И тут торжество христианства было сопряжено с важными событиями и общественными перестройками, совпавшими со сменой фаз этногенеза.
Традиционная ориентация Руси на Византию, давшая столь положительные результаты со времени Ольги и Владимира, при Ярославе Мудром была пересмотрена. Отчасти причина лежала в изменениях внутри самой Византии, где былой твердый порядок сменился расхлябанностью, но с другой стороны усилились и окрепли связи с католической Европой. И, наконец, этнические процессы внутри Руси толкали правительство к поискам новых решений. В совокупности это повело к изменениям политики, существенным не только для Руси, но и для окрестных этносов – половцев, торков, хазар и хазарских иудеев. А их реакция, в свою очередь, породила события, отозвавшиеся на всей истории Восточной Европы. Чтобы разобраться в сверхсложной ситуации переломного момента, окинем взглядом все страны, так или иначе связанные с этими событиями. После смерти Василия Болгаробойцы в 1025 году его брат Константин VIII, дряхлый самодур, сменил дельных способных сотрудников своего брата на льстецов и кутил, помогавших ему транжирить средства, выжимаемые из населения в качестве налогов на армию. Чудо еще, что армия иной раз одерживала победы. Наследницей престола была дочь Константина, 50-летняя Зоя, трижды выходившая замуж за красавцев, бездарных и бессовестных. Первого, Романа III Аргира, утопили в бане. Второй, Михаил IV, умер от стресса. Третьего, Михаила V Калафата, конопатчика, ослепили, и лишь четвертый, Константин IX Мономах, пережил страшную старуху-императрицу, 1050 год, и умер в обстановке всеобщего недовольства и презрения от чумы в 1055 году. Власть перешла к младшей сестре Зои, монахине Феодоре, которая перед смертью в 1056 году передала престол старикашке Михаилу Стратиотику, низвергнутому военной знатью, восставшей в 1057 году. Однако вождь военных Исаак Камнин был пострижен в монахи, а престол перешел к Константину Дуке, 1059-1067 годы, который вернулся к политике своих предшественников, обиранию народа, уничтожению лучших полководцев, чтобы они не стали опасными, награждением высших чиновников Синклита и заигрыванию со столичной толпой в поисках популярности. Само собой понятно, что сила Византии падала, но инерция, накопленная в минувшие 150 лет, была столь значительна, что катастрофа отодвинулась до 1081 года и оказалась неокончательной. В инерционной фазе этногенеза возможна регенерация, инициаторами которой в Византии стали провинциалы, не растратившие своей пассионарности вдали от соблазнов столицы. Постоянная война была менее губительна, чем утонченная роскошь. Из краткого перечисления ничтожеств на престоле понятно, почему Византия уже в начале этой фазы стала терять уважение соседей, в первую очередь русских. В 1043 году Ярослав Мудрый решил поискать других друзей и предложил Генриху III, королю Германии и императору Священной Римской империи с 1039 по 1056 год, руку своей дочери, чем Генрих III не соблазнился. Тут-то бы следовало обидеться, потому что было высказано явное пренебрежение русской державе. Тем не менее, Ярослав, забыв, что он мудрый, начал войну против Византии, ибо на Константинопольском базаре в драке убили русского купца. Поход возглавил сын Ярослава Владимир, потерпевший полное поражение. Русский флот был сожжен греческим огнем, уцелевшие ладьи выброшены бурей на берег, где византийская конница заставила сдаться сухопутную армию. Пленники были ослеплены и возвратились домой калеками. Византия была еще слишком сильна для Руси. Ярослав продолжал искать контакты в Европе. Тогда же, в 1043 году, он выдал свою сестру замуж за польского короля Болеслава, который за это освободил 800 пленных русов. Затем он выдал своих дочерей Анастасию за венгерского короля Андрея I, Елизавету за норвежского короля Гарольда III Гардраду, Анну за французского короля Генриха I, а сыновей женил Изяслава на польской королевне, Святослава на немецкой графине и только Всеволода на дочери Константина Мономаха. Перевес в брачной дипломатии был явно на стороне католической Европы. Церковный разрыв Руси с Византией состоялся в 1051 году,
когда Ярослав поставил митрополитом в Киеве русского священника Илариона, уже упоминавшегося ранее автора слова о законе и благодати. В том же году монах Антоний основал Киево-Печерский монастырь, ставший впоследствии цитаделью русского православия, тогда как греческая митрополия базировалась на церкви Святой Софии. Такое изменение княжеской политики не могло быть просто проявлением самодурства правителя. Очевидно, на Руси были антивизантийские настроения, настолько сильные, что они толкнули русских воинов в безнадежный морской поход на Константинополь. Греческий сановник и писатель Михаил Псел, очевидец событий, считает причиной русского похода 1043 года старую вражду. «Это варварское племя, — пишет он, — все время кипит злобой и ненавистью к ромейской державе и непрерывно придумывает то одно, то другое, ищет предлога для войны с нами». Псел не прав. Русский корпус варангов, варягов, сражался за православную веру и Византию в Сирии и в Италии с 988 по 1081 год. Симпатии к грекам на Руси были сильны, но в этот переломный год оформились и антипатии. Поэтому следует сделать вывод, что около 1043 года впервые оформилось движение русского западничества, которое нет-нет, да и вспыхивало раньше. Как уже было отмечено, первым русским западником был Святополк Окаянный. Но как только выяснилось, что его поддерживают поляки и связанные с ними евреи, а это обнаружилось в 1018 году при его вторичном воцарении, русские воины, приведшие на престол в Киев Святополка, напали на живших в Киеве евреев и сожгли их дома. Сведение сохранилось в летописи Длугаша. Киевляне радикально изменили отношение к великому князю и убивали разведенных на постой поляков. Святополку пришлось бежать к печенегам, ибо воины и киевляне ему в поддержке отказали. Отсюда со всей очевидностью вытекает, что далеко не все киевляне ненавидели греков и обожали католиков. Впоследствии мы встретимся с целой грекофильской партией, избравшей своим вождем зятя Базилевса, Всеволода Ярославича, будущего переяславского князя. Но кто же тогда составлял партию, враждебную грекам? Эта партия была влиятельна настолько, что смогла развязать войну из-за убийства в драке одного из своих членов, тогда как обычно в таких случаях было принято ограничиваться денежной компенсацией, вирой. Надо полагать, что греки предпочли бы отделаться уплатой виры, хотя бы потому, что мобилизация армии и флота стоила дороже. Этот эпизод привлек к себе внимание Шахматова и Лихачева, отметивших, что инициатива наступательных действий принадлежала не русичам, а варягам, которые и довели русское войско до поражения. В числе варягов, спровоцировавших бессмысленную и безнадежную войну, назван Ингвар-путешественник. После поражения он покинул русов, выброшенных бурей на берег, и отправился в Серкланд, то есть Сирир на Кавказе, очевидно решив, что там грабить легче. Около 1043 года 3000 варангов поднялись с моря по реке Рионе и были разбиты грузинами, Эриставом Липаритом и царем Багратом IV. Там ли погиб Ингвар-путешественник или в другом месте, несущественно. Важно другое. С этого времени киевские князья перестали верить в непобедимость варягов и стали избегать конфликтов с греками. Но были на Руси люди, не любившие ни греков, ни немцев, и было их немало. Но так как без друзей жить нельзя, то они обращали взоры на восток, где тоже были христиане, и не только несториане. В Мерве в 1048 году находилась резиденция православного митрополита, которому подчинялись православные Средней Азии. Эта партия избрала своим знаменем Святослава Ярославича, впоследствии князя Черниговского. Великий раскол церквей 1054 года изолировал русских западников от католических стран, ибо переход в латинство стал рассматриваться в Киеве как вероотступничество. Но Ярослав, его сын Изяслав и внук Святополк II, нуждаясь в деньгах, покровительствовали киевской колонии немецких евреев, осуществлявших связь киевских князей с католической Европой. Деньги, попадавшие в княжескую казну, евреи получали с местного населения, скорбевшего о том, что евреи отняли все промыслы христиан и при Святополке имели великую свободу и власть, через что многие купцы и ремесленники разорили ся.
Тот же источник сообщает, что евреи многих прельстили в их закон. Но как интерпретировать это сведение, неясно. Скорее всего, это навет, но сам факт наличия религиозных споров и дискредитации православия подтверждается древним автором Феодосием Печерским, который имел обыкновение спорить с евреями в частных беседах, по елику желал быть убитым за исповедание Христа. Что его надежды были небезосновательны, мы увидим позже, но его роль в поддержке Изяслава и уважения народа спасли Феодосия от мученического венца. Весь этот раскол на несколько партий, под которым крылись субэтнические различия, заслуживает внимания, ибо лишь при Владимире Мономахе наступило торжество православия на Руси. Православие сплотило этносы Восточной Европы, хотя этому духовному единению сопутствовало политическое разъединение, о котором и пойдет речь далее. Важные перемены. Ярослав Мудрый умер в 1054 году киевским каганом, победителем ляхов, ятвягов, чуди и печенегов, законодателем, просветителем и освободителем русской церкви от греческого засилья, но покоя стране он не оставил. Наоборот, и на границах, и внутри русской земли события потекли по отнюдь непредусмотренным руслам. Неожиданным было то, что, несмотря на грандиозность подчиненной Киеву территории, Ярослав не мог разгромить маленькое Полоцкое княжество. Наоборот, он уступил полоцкому князю Бречеславу, внуку Владимира, Витебск и Усвят, что не дало ему желанного мира. Только в 1066 году дети Ярослава Изяслав и его братья разбили на реке Немиге Всеслава Бречеславича Полоцкого, а потом, пригласив его на переговоры в Смоленск, схватили и заточили в поруб. Сруб без двери, то есть тюрьма, в Киеве. Освобожденный восставшими киевлянами 15 сентября 1068 года Всеслав 7 месяцев княжил в Киеве, а потом под давлением превосходящих сил польского короля Болеслава II вернулся в Полоцк и после нескольких неудач отстоял независимость своего родного города. Летопись, передавая общественное мнение современников о пленении Всеслава, осуждает Изяслава за предательство и рассматривает союз с поляками как измену родине. Столь же неожиданно было появление на южной границе Руси в 1049 году гузов, или торков, бывших союзников Святослава, ныне врагов. Война с торками затянулась до 1060 года, когда они были разбиты коалицией русских князей и отогнаны к Дунаю. В 1064 году торки попытались перейти Дунай и закрепиться во Фракии, но повальные болезни и соперничество их заклятых врагов, печенегов, заставили торков вернуться и просить убежище у киевского князя. Расселенные по южной границе Руси, на правом берегу Днепра, торки стали верными союзниками волынских князей против третьего кочевого этноса, пришедшего по их следам, половцев. Об этих надо сказать подробнее, а пока рассмотрим внутриполитическую обстановку на Руси. Правительство Ольги, Владимира и Ярослава, опиравшееся на славяно-росский субэтнос, потомков полян, собрало воедино огромную территорию от Карпат до Верхней Волги и от Ладоги до Черного моря, подчинив все обитавшие там этносы. Со смертью Ярослава Мудрого оказалось, что киевская правящая кучка не может больше править единолично и вынуждена перейти к принципу федерации, хотя власть оставалась привилегией князей Рюрикова дома. Князья-наследники разместились в городах по старшинству. Изяслав в Киеве и Новгороде, Святослав в Чернигове и Северской земле, Всеволод в Переяславле, с довеском из Ростова-Суздальской земли, Вячеслав в Смоленске, Игорь во Владимире-Волынском. По закону, именуемому Ряд Ярославль, наследование престола шло от старшего брата к следующему, а по кончине всех братьев к старшему племяннику. Что здесь? Повышение пассионарного напряжения системы или понижение оного? Разберемся. Там, где уровень пассионарности растет, идет процесс оригинального становления культуры и формообразования, свойственного данному этносу. Там, где пассионарность на спаде, но инерция системы велика, обычны заимствования от соседей. А там, где инерция затухает, сохраняются привычные социальные институты, достаточные для удовлетворения потребностей систем с экстенсивными формами сельского хозяйства.
Так и разделилась Восточная Европа на городскую, культурную колонию Византии, и сельскую, постепенно перехватившую инициативу в политической жизни. С этой коллизией столкнулись ярославичи. Предположению, что количество пассионариев на Руси выросло настолько, что они не умещались в Киевском княжестве и поэтому разошлись по дальним городам, противоречит географическое распределение уделов. Все три главных города – Киев, Чернигов и Переяславль – расположены очень близко друг от друга, а периферийные области не стремятся к отделению от метрополии и принимают княжеских посадников безропотно. И еще три ведущих князя связаны с киевскими партиями – с германофилами – Изяслав, с грекофилами – Всеволод и с русофилами – Святослав, а младшие – Вячеслав и Игорь – бесцветные фигуры, рано сошедшие с арены политической истории. Как было сказано ранее, правители всегда ограничены в волеизъявлениях направленностью своего окружения. Успех правители имеют тогда, когда их приближенные талантливы и помогают им искренне, не жалея себя. А уж к удельным князьям это приложимо больше, чем к любым другим венценосцам. Дружину, как и князя, кормил город. Численность дружин измерялась сотнями людей, а княжеских армий – десятками тысяч. Следовательно, сила была на стороне горожан, которые могли диктовать князьям линию поведения. Значит, политика князя определялась интересами кормившей его группы. Князья на это шли, так как это был для них единственный способ существовать и работать по специальности. Поэтому часто пассивность того или иного князя определялась не его личными качествами, а незаинтересованностью горожан и дружинников в ненужных им предприятиях, хотя личные качества при проведении намеченных акций, конечно, имели свое значение. Теперь рассудим. Если бы пассионарное напряжение в стране хотя бы кратковременно росло, то князья, как военные специалисты, разбирались бы на расхват. Так и было в X веке, когда новгородцы выпросили себе Владимира Святославича с Добрыней и дружиной. А 100 лет спустя появились безработные князья-изгои. Таковыми становились те несчастные, отцы которых умерли, не дождавшись очереди воссесть на золотом столе киевском. Для них не было места в жизни, ибо они не могли быть даже удельными князьями в маленьких городках, иначе как по милости своих счастливых родственников. А если изгои не умели склонить своих братьев к любви и благости, им грозили изгнание в Византию или даже смерть. Таким образом, энергичные изгои волей-неволей становились врагами общества, их вскормившего и выбросившего с холодной жестокостью закоренелого эгоиста. Поэтому во второй половине XI века на Руси стало беспокойно. Буквальный текст статьи закона об изгоях. Изгоев – трои. Поповский сын грамоте не выучится, купец одолжает, смерть от верви отколется, а есть и четвертое – аще князь осиротеет. Смысл закона в удержании людей в состоянии своего социального слоя с угрозой лишить права жить, гоить, неполноценного. Однако, если сын священника склонен к военной службе, Алеша Попович, или крестьянин решил посвятить себя борьбе с разбойниками, Илья Муромец, или купец, рискнув на далекое путешествие, потерпел кораблекрушение, Садко, и обанкротился, то он не доблестный неудачник, а изгой, которому незачем жить. Значит, чтобы пользоваться покровительством закона, надо сидеть и никуда не лезть. Но ведь это защита золотой посредственности. И тут Ярослав Мудрый смыкается с Октавианом Августом. А ведь и верно, переход из фазы в фазу даже у разных этносов порождает сходные явления. В инерционной фазе этногенеза при любом социальном строе преобладают усталость и стремление избавиться от беспокойных элементов общества. Их выкидывают, но тем самым вынуждают сопротивляться и отвоевывать отнятое место в жизни. А так как одаренные пассионарии ищут иной судьбы, то они ее тем или иным способом находят, даже в героической гибели. И так стремление обывателя к покою привело его к постоянным волнениям, которых можно было бы избежать при некоторой эластичности законодательства. Но самую жестокую участь закон уготовил князьям-сиротам. Попович, купец, крестьянин имели выбор – смириться или бороться. А эти никак не могли продлить жизнь отцам и тем самым изменить свою судьбу. Они могли либо стать подхалимами, с тем, чтобы им что-нибудь из благ перепало,
либо бороться вплоть до гибели или победы. И кровь обогрела русскую землю. Первыми изгоями оказались внуки Ярослава, Ростислав Владимирович, сын неудачливого военачальника похода на греков в 1043 году, скончавшегося в Новгороде в 1052 году. Борис Вячеславич, осиротевший в Смоленске в 1057 году в возрасте 1 года, и Давыд Игоревич, на год моложе Бориса, осиротевший 2-летним. Они были крайне не схожи по характеру, но все пассионарны, и все участвовали в тьму-тараканских событиях, потому что Тьму-Таракань была самым удобным городом для неудачников, не имевших места в жизни на Руси. Легко себе представить, что чувствовали эти юные князья, наблюдая, как живут и чего ждут их двоюродные братья. Мстислав и Святополк Изяславичи в Киеве, Глеб, Роман, Давыд, Олег и Ярослав Святославичи в Чернигове, Владимир и Ростислав Всеволодовичи в Переяславле. У них было все – богатство, образование, связи, перспективы. А князей-изгоев кормили, пока они были детьми, да и то только потому, что на Руси тогда не было голодных. А что дальше? И вот на этих-то лишенцев обратили внимание тьму-тараканские евреи в 60-х годах XI века, ибо ими управлял крутой и умный Святослав Ярославич через своего старшего сына Глеба, человека волевого, мужественного и решительного. Евреям гораздо больше подошел бы Изяслав, женатый на полячке, друг немцев, но им не повезло и надо было что-то придумать. А тут как раз подвернулись половцы, и начался новый период истории западной окраины Великой Степи. Появление половцев. Никогда ничего не кончается, таково мнение современников любых исторических событий, потому что начало и концы всегда тесно переплетены друг с другом. Различать их можно только на большом расстоянии. Вот поэтому проникновение сельджуков в Иран и Малую Азию, а половцев в Причерноморье, казалось хронистам XI века только очередными вариациями расстановки сил. Но этнолог, имея ретроспективу древней истории этих этносов и зная их последующую судьбу, может отыскать их место и определить степень их значимости для соседей и потомков на канве глобального культурогенеза и локальных процессов этногенеза. Все тюркские этносы XI века были стариками. Появились они вместе с хуннами и сарматами в III веке до нашей эры, прошли все фазы этногенеза и превратились в гомеостатичные реликты. Казалось бы, они были обречены, но случилось наоборот. Персидский историк Раванди писал сельджукскому султану Кайхусрау в 1192-1196 годах: в землях арабов, персов, византийцев и русов слово, в смысле преобладания, принадлежит тюркам, страх перед мечами которых прочно живет в сердцах соседних народов. Так оно и было. Еще в середине XI века бывший газневидский чиновник Ибн Хасуль в своем трактате против диэлемитов перечисляет львиноподобные качества тюрков: смелость, преданность, выносливость, отсутствие лицемерия, нелюбовь к интригам, невосприимчивость к лести, страсть к грабежу и насилию, гордость, свободу от противоестественных пороков, отказ выполнять домашнюю ручную работу, что не всегда соблюдалось, и стремление к командным постам. Все это высоко ценилось оседлыми соседями кочевников, ибо среди перечисленных качеств не было тех, что связаны с повышенной пассионарностью: честолюбия, жертвенного патриотизма, инициативы, миссионерства, отстаивания самобытности, творческого воображения, стремления к переустройству мира. Все эти качества остались в прошлом, у хунских и тюркютских предков, а потомки стали пластичны и потому желанны в государствах, изнемогавших от бесчинств собственных субпассионариев. Умеренная пассионарность тюрок казалась арабам, персам, грузинам, грекам панацеей. Но тюркские этносы отнюдь не ладили друг с другом. Степная вендетта уносила богатырей, не принося победы, ибо вместо убитых вставали повзрослевшие юноши. Победить и удержать успех могли бы пассионарные этносы, но проходили века, а их не было и не предвиделось. Низкая пассионарность отнюдь не исключает войн и завоеваний. Важен не абсолютный уровень, а перепад, разность между уровнями.
Так, если для тюрок был характерен поиск удачи, даже с риском для жизни, то для обленившихся потомков некогда пассионарных Дикхан-Мавераннахра было достаточно стремления к благоустройству семьи и своего сада, а о риске не могло быть и речи. Еще хуже было в Иране и Ираке. Там численно преобладали субпассионарии, привыкшие жить на богатство, накопленное предками, и не способные не только к защите своей страны, но и к обузданию своих вожделений. Только диэлимиты сохранили боеспособность, равную тюркской, но их было так мало, поэтому богатый Саманидский эмират стал в 999 году добычей тюркских племен Ягма и Чигиль. Хатан и Кашгар захватили карлуки, принявшие ислам, а Хорезмом овладели канглы, печенеги. Арабы и персы в своей стране оказались на положении бесправного населения. Но совсем иначе сложилась ситуация на западной окраине Великой Степи, ибо русичи в XI веке находились в инерционной фазе этногенеза, то есть были пассионарнее тюркских кочевников, стремившихся на берега Дона, Днепра, Буга, Дуная из степи, усыхавшие весь X век. Как уже было отмечено, степь между Алтаем и Каспием была полем постоянных столкновений между тремя этносами – гузами, торками, канглами, печенегами и куманами, половцами. До X века силы были равны, и все соперники удерживали свои территории. Когда же в X веке жестокая вековая засуха поразила степную зону, то гузы и канглы, обитавшие в приоральских сухих степях, пострадали от нее гораздо больше, чем куманы, жившие в предгорьях Алтая и на берегах многоводного Иртыша. Ручьи, спадающие с гор и Иртыш, позволили им сохранять поголовье скота и коней, то есть основание военной мощи кочевого общества. Когда же в начале XI века степная растительность и сосновые боры снова начала распространяться к югу и юго-западу, куманы двинулись вслед за ней, легко ломая сопротивление изнуренных засухой гузов и печенегов. Путь на юг им преградила пустыня Бетпагдала, а на западе им открылась дорога на Дон и Днепр, где расположены злаковые степи, точно такие, как в их родной Барабе. К 1055 году победоносные половцы дошли до границ Руси. Половцы не все переселились на запад. Основные их поселения остались в Сибири и Казахстане, до берегов озер Зайсан и Тенгиз. Но, как всегда бывает, ушла наиболее активная часть населения, которая после побед над гузами и печенегами столкнулась с Русью. Сначала половцы заключили союз с Всеволодом Ярославичем, так как у них был общий враг торки, 1055 год. Но после победы над торками союзники поссорились, и в 1061 году половецкий князь Искал разбил Всеволода. Надо полагать, что обе стороны рассматривали конфликт как пограничную стычку, но тем не менее степные дороги стали небезопасны. Сообщение Тьму-Таракани с Русью затруднилось, и это повлекло за собой ряд важных событий.